Каждый из вас может посмотреть паспорт свой, посмотреть вот свое вращение. Там указан год вот, рождения. От Рождества Христова. Других вопросов нет. Я, значит, не пишу ни Я хотел бы помолиться за мир. Я хотел бы помолиться за наших солдат. Уже тут несколько километров стоят наши защитники, которые защищают наши дома, защищают наших детей. И хочу молиться у меня. Если приемных детей, я хочу за вас молиться, как за детей, как за мужей, как за братьев. Дорогой Господь, Отец, мы просим Тебя во имя Иисуса Христа. Отец, защити и сохрани, Господь, наших солдат, которые защищают наши дома, семьи, Господь. Пусть ангелы ополчатся и станут стеной, и защитят каждого и каждого, Господь, который защищает наши семьи, Господь. Отец, благослови их, и пусть они вернутся домой живые и здоровы. Отец, мы просим благословения на это мероприятие, во имя Иисуса Христа. А вся слава тебе наш пищу, Бог, Отец и Сын и Дух Святой. Аминь. то есть готовите Раз, два, три. По максимуму закрутили, завертели. Ну, я уже упрощаю процесс. Тебе можно снимать? Опять же, мы условием одеваем через вторую користь. прищеми там никак ничего. Чтобы выжить в бою, надо целая наука для этого создана, понимаете? специально обученные люди, создаются программы для этого. И ну, внимайте, слушайте каждое слово. От этого зависит ваша жизнь. Ясно, да? Okay. Поэтому не без смеха, без ничего впитываем каждое слово инструктора и потом воплощаем это в жизнь. Все. Сушенка с мясом. Я понимаю. Судя по тому, солдаты. Так. Следует... уже покушали. Это вот печка. Это дымоход. Полевая кухня. Шайб, шайб. Значит, у нас сегодня проходят занятия практически с законами обороны, а также патриотическими организациями места Мариуполя. Вот, по практической отработке. Медицина у нас первая Учебное место, второе место у нас выживание в условиях боя и также введение тактики боя в умовах места. Значит, пока э, видим немножко сыровато, проходят занятия, но с чувством желания большое инструктора опытные привлечены. Будем привлекать еще инструкторов с АТО Мариуполь сейчас тесно с, с сотрудничаем, с э, командиром АТУ Мариуполь по этому вопросу будут э, более масштабные учения со стрельбами боевыми. Ну, в принципе, уже заложено первые, как говорится, азы и первые шаги сделаны в этом направлении. Сейчас отвечу. Я отвечу, Сегодня происходит на учение в зоне обороны Миса Мариуполя. Э -э, проходит отработка, навчание это отработка э -э, Боевых задач, которые будут поставлены при отрядом территориальной обороны Мариуполя при введении военного положения. Значит, что такое отряды территориальной обороны? Это значит, обычные гражданские люди, которые в мирной жизни занимаются своими делами, семью, детьми, ездят отдыхать, но при этом в свободное от работы время они проходят обучение, как сегодня подобное обучение. То есть это сегодня у нас те, теория, тактика, практика, э, бывает еще стрельба. Медицина. Медицина, да. Медицина, медицина обязательно, потому что она поможет не только как бы, но и в и мирной жизни. У нас происходят аварии, происходят потасовки где-то. Э, то всегда надо уметь и знать, как э, оказать себе помощь. Вы территориальная оборона, какое-то подразделение в территориальной обороне? Сейчас э, ну, мы понимаем, что в том в состоянии, в котором оно находилось до. 2014 -го года. В никаком. Это все было на бумажках. А, люди находились в этих отрядах, даже не знаю об этом вообще. То есть, они не знали о том, что они находятся в отрядах территориальной обороны. Сейчас, слава богу, военкоматы пошли на встречу, а, сотрудничаем с ними очень плотно. И наконец-то началось движение в этом направлении, правильное движение. А, начали вступать люди в эти отряды, не просто записываться для для галочки, а именно вступает с целью обучиться и в случае опасности для нашего города взять в руки оружие и встать на защиту. Что вы можете сказать по, этому тому поводу, что значит, сейчас говорят так, что да, вот красивое название территориальная оборона, но практически это подготовка партизанских отрядов на случай наступления Российской Федерации. Это в том числе и подготовка партизанских отрядов, это в том числе и будет патрулирование города. Это и есть, задача те, отряда территориального обороны и патрулирование города, и взятие под охрану и по стратегического назначения, и борьба с контрдиверсионной борьбой. То есть там ряд задач, которые будут возлагаться на случай нападения российских войск на Соответственно, для того, чтобы их качественно выполнять эти задачи, нужно проходить обучение. А, мальчика, мужчина, вам скажу следующее, что если вы думаете, что вас это не коснется, то вы уже заблуждаетесь. Может коснуться в любом а, те, кто пройдет обучение, а, будут, скажем так, получить какой-то определенный опыт, и их шансы не погибнуть в первые часы боя будут намного выше, чем у вас. А мобилизовать вас могут в любой момент. Хорошо. Здесь, я понимаю, от Мариуполя присутствует только лишь одна рота, да, пятая? Сейчас на базе военкомата формируется экспериментальная рота территориальной обороны, в которой, скажем так, дозволено креативить. здесь мы сами формируем то, только... как... То есть эта рота будет, скажем так, костяком для наполнения потом следующих рот. Пятая рота сейчас она экспериментальная, сюда наполняют людьми, которые патриотически настроены людьми, которые волонтеры, бывшие просто неравнодушные граждане, которые изъявили желание, участники АТО и так далее. Значит, для тех, кто заинтересовался, кому будет интересно узнать больше про пятую роту и захочет в дальнейшем туда записаться, в принципе, мы можем проконсультировать, рассказать. Можете обратиться в Новый Мариуполь, это Георгиевская Три. Там полуподвольное помещение. Спросить вас? Спросить? Спросить треть... пятую роту? Спроси да, пятую про роду. пятую роду. Кто может рассказать про пятую роту? Да. Там обязательно кто-то найдется, кто расскажет. Ну, Возможно в принципе, напрямую в военкомат. То есть прийти в военкомат. Это люди любого возраста до 60 лет. С 18 до 60 лет. Можно обратиться в военкомат напрямую и сказать, я хочу записаться в отряд обороны Магиполь. Вот он, номер пять. Вас... Уже можно говорить? Да, можно. Кормили сегодня каша, гречаная, чай, печенье. А каша, что, просто каша или там с чем-то там какая -то не, хорошая? Нет, не. да? тушенка. Тушенка, ну я смотрю, там я пробовал и, этот, и морковочка, там и овощ, что-то такое было, да? Да, да, да. То да. есть там и лучок, Поджар, да, под, да. тушенка. Все вкусно, да, все было. хорошо. Чайок был, да? Чай, да, горячий. Этот, сладкий. Сладкий, вкусный, да, я. вкусный, правильно. этот Печенье. печенье. Да, водичка тоже все. Никого водичка, не да. всем хватило. Всем понравилось. Всем понравилось. Да, да, всем понравилось. Просили да, да, отлично. отлично. Очень вкусно. Спасибо вам большое. То есть те, кто будет в территориальной обороне входить на учение, никогда не будет голодный. Никогда так не, не всегда напоенный, сытый и морда в табаке. Все, спасибо вам большое. До свидания. Приходите. Добрый день. Мы сегодня находимся на занятиях территориальной обороны Мариуполя где собрались добровольцы, те, которые хотят пройти курсы медицины, курсы выживания и обращения с оружием. Потому что оружие нужно для каждого человека в первую очередь уметь защитить себя. И те же самые все курсы, которые здесь проходят ребята, медицинские курсы, курсы выживания, в первую очередь нужны для того, чтобы каждый должен научиться сохранить свою жизнь, уметь защитить себя. А если надо, мы защитить тех людей, которые нуждаются в защите. Потому что много людей нуждаются в защите. Мы живем в Мариуполе, где идет война. 20 километров от этого места, где мы сейчас находимся, идет война, где наши солдаты защищают наши дома и семьи. И нам как? не пойдужен Мариупольцам, надо уметь защитить себя, а если надо, защитить свой город. А для этого приходите в военкомат, уступайте в пятую роту территориальной обороны Мариуполя. Пусть Бог вас благословит. Провести подобные занятия только с участием уже, сейчас было получается, институтов за методические занятия, а уже с практичной частью со стрельбой, с дымами, более как бы насытим. Это все сложно. сложно, но ну, попробуем. Да. Через Так как с 4 по 6 будет проводиться занятия в секторальной обороны в масштабе Збройных сил Украины. Поэтому командирам групп э -э определиться, кто сколько может людей предоставить на эти занятия. То же самое будет практичное прицелование на блокпостах, будем имоверный захват каких-то зданий и, наверное, охрана каких-то важных объектов, которые будут вызначены в задании. Командирам групп, соответственно, на будущее подать списки, кто краще, э кого необходимо будет заохотить, заохотить ну, наградить, грубо ну, говоря, чем-то там. Соответственно, тоже. В первой, через две недели командирам групп подать, кто будет получаться 4-го, 6 Вопросы есть какие-то? Вопрос, Все, всем спасибо. Я думаю, всем понравилось, да? да Все, вставайте. Как сегодня вы уже видели, прошли занятия отряда территориальной обороны. Мы участие штаб Яроша. Ну, в принципе, получили массу удовольствия, получили Штаб Яроша и Мариупольская сборка участия кого-то. Кто-то, ребята, исполнил, для кого-то было новое. В принципе, Всем понравилось. Будем работать, будем защищать наш город. Будем защищать. Слава Украине. Героям слава. Так, ну что, хлопцы, вам как сегодня понравилось? Отлично. Отлично, ну, да? круто было, да. Да, что-то что новенькое. Все идеально, если бы, конечно, чуть, -чуть побольше всего бы, и стрельбы бы как-то больше насытить, это как война настоящая, чтобы почувствовать по-настоящему. Ну, ты ж понимаешь, и все, же понимаешь, это определенный этап. Вот это был один этап. Теперь сейчас сказали, что в следующий раз уже и на блокпосты, и война с этими, да. Вот Альберту не нравится слово война. Да что, брат, еще скажешь? Нормально, пацаны, довольны? всегда согласен. В первую очередь человек должен научиться не только защищать себя, защищать других. Наша задача защищать себя и защищать нашу страну, наш город. Так, кто тут еще? Алексей, что скажешь? Говори. Как тебе? Сытые, все, все сытые. Ну, всем, всем хватило еды. Нормально, всем понравилась еда, вода, всем все хватило. Всем все хорошо, так, да. да. Гречечка вообще была замечательная. Она столько дома стоит денег, что тут было за удовольствие скушать да. гречечки да. с мясом. Да. да. Ну и что, все приходите в территориальную оборону в пятую роту. Мы всех ждем. Да.